только чуть-чуть нос зашмыгал, сразу же вот есть гайморит, не есть гайморит, вставляйте в турундочки, не глубоко только вставляйте, особенно деткам. И вот они очень чувствительны на это, и сразу же просморкался, и все, и задышал носик, да. Я еще внуку, кроме вот того, что делают турунды, и мама там делает дома, натираем вот эту область обязательно, вот эту область, где миндалины, да, вот здесь вот натираем ушки, лобик обязательно натираем, переносицу и носик, естественно. И я еще завариваю вот этот чай «Легкое дыхание» он называется. Но мы его называем героическая жидкость, чтобы он был крепче. Ну, ребенок же его... И он вот эту чашечку свою маленькую, он выпивает. Я ему говорю, вот сколько глотков сможешь сделать, столько и делай. Но иногда глоточек сделает, а иногда 5 глотков.